Это Замира Гаджиева, безработная мать троих детей. Последние 10 лет она живет в Лондоне. А это ее муж Джахангир. Он раньше возглавлял Международный банк Азербайджана. Но 2 года назад суд в Баку приговорил его к 15 годам тюрьмы за растрату и мошенничество. Общий размер ущерба – 138 миллионов долларов. Гаджиев был главой банка почти 15 лет. За это время он успел открыть счета на себя и членов своей семьи и выводил на них деньги. У азербайджанских властей есть вопросы и к Замире Гаджиевой. Она заочно арестована и в Баку не приезжает. Тоску по родине Замира Гаджиева лечит шопинг-терапией в универмаге Хэрротс, что неподалеку от ее лондонского дома. Он так ей полюбился, что за 10 лет она потратила там 16 миллионов фунтов. Это больше 4000 в день. И что же покупала Гаджиева? Ну, во-первых, ювелирные украшения. В один из дней она спустила в магазине Бушерон 150 тысяч фунтов. На следующий день вернулась и купила вина почти на 2000. Среди других крупных покупок, озвученных в суде, 100 тысяч на украшения Cartier и еще 20 на лакшери-товары для мужчин. Гаджиевой настолько полюбился Хэрротс, что она даже арендовала там 2 парковочных места за 385 тысяч фунтов в год. За все эти удовольствия она расплачивалась безлимитными кредитными картами, выданными банком мужа. Всего их у нее было 35 штук. Впрочем, отбирать у Гаджиевой ожерелья, кольца и содержимое винного погреба никто не собирается. Британское национальное агентство по борьбе с преступностью гораздо больше интересуют крупные покупки. Например, особняк в престижном районе Лондона Найтсбридж. В 2009-м семья Гаджиевых купила его за 11,5 миллионов фунтов. Под угрозой ареста еще один их актив – гольф-клуб Милрайт в Аскоте. Его оценивают в 10,5 миллионов. Не то чтобы британские власти смущала роскошная жизнь Замиры Гаджиевой. Просто математика какая-то странная. Годовая зарплата ее супруга Джахангира в банке составляла всего 54 тысячи фунтов. Особняк в Найтсбридже на эти деньги не купить. И на джете за 42 миллиона тоже не полетать. Замира Гаджиева – первая жертва нового британского закона. Чаще всего его называют законом Макмафии в честь сериала BBC One. Того самого со стрельбой, финансовыми махинациями и Алексеем Серебряковым в роли российского бизнесмена, вынужденного осесть в Лондоне с тем, что удалось вывести из России. В следующем году обещают 2-й сезон. И неудивительно, фактуры у сценаристов хоть отбавляй. По данным Transparency International, почти 4,5 миллиарда фунтов люди с сомнительными доходами потратили на недвижимость в Великобритании.